Йоу, друзья, с вами Дог, и сегодня я вам покажу, как сделать камин в Майнкрафте и как сделать кресло в Майнкрафте. Сначала я вам покажу, как сделать кресло в Майнкрафте. Для этого нам понадобится дверь, рельсы, вагонетка и люк. Сначала мы берем рельсу, ставим. Потом берем дверь, ставим, так, главное сейчас нормально поставить, ставим вот сюда. Потом берем деревянный люк и делаем вот так. И потом берем вагонетку и ставим. Теперь вы можете сесть, и вот такое кресло у вас получится. Теперь я вам покажу, как сделать камин. Вам понадобится кварцевый блок, кварцевые ступеньки, камень нижнего мира, раздатчик, рычаг, огниво. Так, еще вам понадобится редстоун и решетка. Сначала мы делаем в 2 блока высотой, потом мы делаем вот так, в 3 блока высоту, потом мы через 2 блока делаем также, вот так. Дальше мы делаем и ставим камень нижнего мира. Берем железную решетку и ставим вот так. Потом берем раздатчик, ставим и туда мы ложим огниво. Вот сюда огниво и вот сюда огниво. Потом мы берем редстоун и проводим до... Сейчас покажу. Вот отсюда. И берем рычаг. Чтобы достроить, вам понадобится кварцевый блок. Так. Так. И вот так все застраиваем. Для красоты мы сделаем ступеньки. Так. Ну тут мы не сможем поставить. Хотя сможем. Чтобы тут поставить, вам надо будет обойти редстоуном. Теперь вы, как мы сделали вот эту... Сейчас рекламу выключу. Вам понадобится люк, рельсы, вагонетка и дверь. Ставим сюда. Так. Вот так. И вот так. Вы садитесь туда и нажимаете на рычаг. И вот такой камин, и вот такой современный камин у вас получился. А если вы хотите сделать еще и дым, берете паутину, сейчас ее найду, берете паутину и
вот так вот расставляете. Вот так у вас получилось. Ну, на этом все. Всем удачи и пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. И удачи, и пока.